Однажды бабушка из деревни поделилась чудесным натуральным рецептом от кашля. Вам понадобится 150 грамм листьев мяты. Залейте их водой и добавьте сок половины лимона. Дайте настояться 5 минут, затем переложите мяту в блендер. Мята обладает противовоспалительными и успокаивающими свойствами, а также разжижает мокроту. Очистите свежие ягоды от кожуры, нарежьте их и добавьте к мяте. Добавьте также 25 грамм очищенного корня имбиря и 1 лимон без кожуры. Приправьте 2 чайными ложками черного перца. Влейте 100 мл воды и тщательно измельчите смесь. Затем перелейте полученную массу в формочки для льда. Добавляйте кубики в чай, и вы удивитесь, как быстро отступит кашель. А что будет, если смешать апельсин и морковь, узнайте по ссылке в шапке профиля.